Швейная машина Toyota Jams. Проблема с ней такая, что когда подключаем педаль и нажимаем на педаль, она гудит, но при этом не работает механизм шитья, механизм иглы. Игла не двигается. Гул идет со стороны мотора. Буду разбирать, смотреть. Сняли верхнюю крышку швейной машины, при этом окрутили все винты, которые блокировали эту крышку, держали. Значит, добрались до электропривода моторчика, сняли вот эту вот пробочку. Вон